Всем доброе утро. Смотрите, какая у нас солнечная погода с утра. Ну, думаете, там тепло? Нет, нет. Нет, нет. Хорошо, что дали отопление. А на улице холодно. Когда весна наступит? Обещают с 27 числа. Сегодня 25. Ну, сегодня уже должно быть потеплее. Поставила кофе. Вчера кофе не пила, кстати. Выпила цикорий с утра. Вот. Ну а здесь у меня, как всегда, творог с бананом, с киви, с медом. Такая вкуснятина. И кусочек сыра маленький. Вот, и кофе закипает. Ответственный момент. Пенка поднимается. Наливаем кофе. Красота. Как приятно, когда дома тепло. Вот мне все равно, какая погода на улице. Когда тепло дома. На улице можно одеться. А когда вот дома холодно, и еще выходишь, и на улицу холодно, это ужасно. Такой у меня будет завтрак. В общем, у меня часто такой завтрак. И целая кружка кофе. Ну, я делаю не крепкий, поэтому просто чтобы запить. Вкусно. Вот здесь полезно, здесь не очень, но приятного аппетита вам, девочки. И мне тоже, конечно. Шла в магазин и прогуляться. Вот что значит дома дали отопление, дома тепло. И выходишь, и на улице не так чувствуется этот холод. Но так еще ветер прохладный. Ну, в общем-то, ничего. Хорошо, сейчас хоть пройдусь. Дорогие друзья, пришла я с прогулки и из магазина. Заходила в магазин. Так, не знаю, провод вот этот вот. Взяла микрофон. Заходила в магазин. Сначала пошла туда вот в Княгининский. Хотела что-то там посмотреть. Печенье захотела я купить. Или что-нибудь такое. Или из молочного что-нибудь. Но из молочного там взяла вот вологодские продукты. Шоколадный вот такой вот коктейльчик. Цену не помню. Вот взяла еще ряженку. Ряженка вроде бы, в общем, около 40 рублей, что ли. И это вот, ну, что-то так вот в пределах этого. Цену, честно говоря, не помню. Вот. Потом заходила в пятерочку. Ну, потом покажу, что я купила. Затем зашла в куриный. Взяла была скидка по 220, по-моему, рублей. Печень куриная, полкило. И сегодня буду печень жарить с лучком на второе. И буду варить чечевичный супчик. Вот. Купила еще там 2 эклерчика побаловаться. Вот захотела эклеров, не могу. Раньше я, кстати, девчонки, эклеры вообще не любила. Не любила. Вот я не считала их даже за пирожными. Сейчас вот хочу эклеров. Вкусы меняются с годами. Так, в пятерке что я купила? Ну я вот еще в том магазине взяла сыр. Сыр, не помню даже, как он называется. Куйбышевский. По 610 рублей. И, кстати, сыр так там подорожал. Я еще по 700 покупала. Вот какой-то уже тоже не помню название. А сейчас весь сыр 800 с чем-то. 800 с чем-то. И вот этот вот был недорогой. И решила я его взять. Куйбышевский сыр. Тоже вологодский. Сыр вологодский. Такой вот он твердых сортов.
посмотрела. Так, на внешний вид хорошенький. В общем, купила. Так, ну и в пятерке. В пятерочке по порядку буду показывать. Вот такой вот багет. Ну, это хлеб здоровья. Изделие хлебобулочное. Здоровье. В общем, взяла на всякий случай. Хлеб у меня... Сейчас храню хлеб в холодильнике. Там еще есть хлеб. Я покупала бездрожжевой, но он что-то так вот долго у нас лежит. Он, конечно, не заплесневел, но он такой какой-то вот крошится. Я не люблю такой хлеб. Бездрожжевой покупала вот там вот в магазине, в таком вот отделе, где выпечка хорошая. И что-то мне не очень понравился. Ну вот как-то так. В пятерке купила кофе, вот такое печенье с маслом. А то у меня что-то ничего нет, никакого печенья. Вот, в пятерке у меня чек получился на 600 с чем-то рублей. В общем, взяла майонез, тот вот, который я делала, он у меня остался, я уже его выбросила. Правильно, что много делать, ну, ни к чему. Просто мне нужен вот был, и я сделала. Можно было поменьше, конечно, сделать, но, честно говоря, мне магазинный нравится больше майонез. И он хранится дольше, без проблем. Бросил его в холодильник. Не так часто мы едим этот майонез. Вот. По крайней мере, не знаю, вот так. И так у меня что-то такое было, не знаю, настроение что-то снять. Я вот приготовила майонез, тем более мне нужно было замариновать мясо. Я и хотела именно вот в майонезе, там вот он с маслом. Ну, майонез так вот нормально. Я же делала салат, делала там еще яйца жарила тоже, я так с майонезиком поела. Ну, в общем, там остался. Муж у меня не ест майонез, даже вот и не хочет ни своего, ни никакого. Вот, то есть остался и выбросил я его. Перевод продуктов, короче говоря. Ну, конечно, можно, есть много рецептов, можно и без яиц там делать майонез, ведь все можно, да, в интернете посмотреть, как и что, и сделать какое-то небольшое количество. Ну, не знаю, мне нравится майонез остренький. Вот раньше был в стеклянных банках московский майонез. Мы раньше, да, в советские времена ездили в Москву за сосисками и за майонезом. Вот обожала сосиски вот эти вот. Прямо сейчас вот вспоминаю, не могу. Раньше, сейчас нет таких сосисок. Вот. И майонез именно московский, он такой остренький, провансаль. Ой, просто объедение. В общем, вот купила еще редиска, была по 80 с чем-то рублей. Она со скидкой была. Упаковочку взяла. Чеснок. Взяла авокадо, вот такой вот кругленький. Вот кто... Если выбираете авокадо, кто не знает, вот кругленькие, они самые хорошие. Они как бы, ну вот, самые такие хорошие. Твердый, правда, авокадо, но нужно положить в один пакет с бананом, чтобы быстренько он созрел. Или оно, авокадо, да? Авокадо, оно быстрее созрело. Так, что я еще в пятерке? Вот, взяла я икру минтаевую. Ну вот, хлеб здоровья с маслом и корочкой, пока авокадо не поспел. Авокадо я взяла на завтрак, там, на бутербродик. Взяла творог, как всегда, ну, в пятерке, не пошла в молочный. И лук репчатый взяла. Так, ну и что у меня еще здесь осталось? Заходила я еще в овощной. Заходила в овощной, купила там петрушку с укропчиком. Ну, буду сегодня готовить. Хорошо, когда такая зелень. Вот, помидорчики взяла по 135 рублей. Наши совхозные. По 135, по-моему, да. И взяла огурчики. Вот огурцы вроде бы тоже по 100 с чем-то она сказала, но эти вот такие
отборные. Там пузатенькие были. По 90, что ли, рублей. Ну, что-то я их не стала брать. Какие-то они мне не понравились. А эти прям такие свеженькие, тверденькие, светло-зелененькие. Прям замечательные взяла. Я даже побольше килограмма. Вот. Такие были мои покупки. Такой был мой поход в магазин. На улице... Вот как дали отопление на улице, или уже просто кажется, что на улице теплее. Ну, по-моему, стало теплее, потому что потепление идет к нам. Вот. Должно завтра быть еще теплее. Хорошо, что дали отопление, и хотя бы, вот, понимаете, вчера 1,5 дня, да, со второй половины дня, ночь, сегодня вот, да, время уже у нас час доходит. И помещение только нагрелось, более-менее нагрелось. Просто прям дом вымерзло все. Вот, я сейчас пришла с улицы, мне даже жарко дома, я открыла окно там в спальне проветрить. Ну, я так и так открываю ненадолго, минут на 5, все равно проветрить помещение. Но вот сейчас вот открыла, прям мне жарко. Хорошо. Ой. И на улице я с удовольствием прогулялась. Ветерок такой порывами бывает, тучки бегают, может быть, даже и будет дождь. Но уже такая погода помягче. Помягче. Вот. Не дождемся мы тепла в этом году. Это просто какой-то ужас, девочки. И хотим прям вот тепло. Смотрю видео из Турции, люди купаются. Море, правда, еще не очень такое теплое, 20 градусов вода, но купаются, солнце. Ой, так прям посмотришь, отели. Ой, мечта. Так хочется. Сейчас вылетов нет. Вылеты только из Москвы в Стамбул, вот я слушала. Так просто ради любопытства. Вот, а так, через Стамбул, это до Москвы добраться, до Стамбула долететь, потом из Стамбула долететь. И, в общем, рейсов нет, забирайся как хочешь сам. Покупай билеты, билеты, естественно, дорогие, и этот тур выйдет не дешевый. Поэтому ждем, что будет дальше. Не знаю, как с этим вот туристическим сезоном. Конечно, и москвичи летают, ну, долго, перелеты долгие, дорого, но много отдыхающих и из России, из Украины, и Белоруссии. В общем, посмотришь, люди, конечно, все равно едут отдыхать. Вот такие вот дела. Не знаю, как что до осени, что тут будет. Будут чартеры, не будут чартеры. Будут вылеты из Нижнего Новгорода. Нам же теперь еще и до Нижнего нужно добраться. Но мы, конечно, с мужем поедем на своей машине. Там ее оставим. Скорее всего, ну, как-то на стоянке, наверное, где-то будем оставлять и уже вот добираться. Вот так. Ну, все мечты, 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 мечты. Ой, своего-то лета не дождемся уже. Ой, я бы сейчас, если были, наверное, вылеты, я бы мужа уговорила полететь в Турцию хотя бы на неделю. Но нет, нет и нет. Ну ладно, мои дорогие, все я вам рассказала, показала. Вот такое вот видео о покупках, о погоде. Будем надеяться, что все будет хорошо, все наладится. А, кстати, сегодня смотрела видео, и в Турции принимают, там и рубли принимают, и даже с картой можно расплатиться. Вот в этих маленьких магазинах даже, у них же есть тоже терминалы, и можно расплатиться Сбер картой МИР. Вот. Где-то можно, где-то нельзя, но Тинькофф вот лучше как-то там, да, вот с Тиньковым.
лучше дела обстоят, чем со Сбером, но можно, рубли принимают. И вот эти вот, какой-то вот этот банк, опять я забыла его название, то, что можно снять с рублевой карты в лирах с по хорошему курсу. Ну, будем надеяться, что как-то все вот это вот утрясется, и все-таки мы полетим отдыхать. Ну, раз в год должен же человек отдохнуть на море, там, где ему хочется. Не правда ли, девочки и мальчики? Ну ладно, всем пока-пока. Спасибо, кто досмотрел видео до конца, за ваши лайки хорошие, добрые комментарии. Отдельная благодарность моим подписчикам за комментарии, лайки, добрые слова. Всем пока-пока. Посмотрите, какой у нас ветер и дождь сильный. Такой ветер поднялся, как макушки деревьев. Это еще стих, пока я за телефоном ходила. У меня окно открыто. Хоть проветрить, свежий воздух пустить в дом. Отопление дали, так хорошо. Дождь. Вишни цветут здесь под окном. Так классно, все такое зеленое. Ну, зелени много. Белая сирень, вишни, рябина впереди. Хорошо здесь. Ну, дождь чувствуется холодный, ветер такой, не теплый. Вот так.